На самому початку наради віце губернатор підкреслив, що сьогодні обговорювати проблеми з підготовкою опалювального сезону необхідно з врахуванням обмеженої фінансової можливості затверджених бюджетів усіх рівнів. А тому всі не враховані попередніми планами проблеми необхідно розглядати як перспективу на 2014 рік. Сьогодні ми коли будемо кадавобсуждати підготовки до опалювального сезону. Я хотів би мати, щоб ви мали в виду, Конечно, есть проблемные вопросы, так называемые, о которых хочется сказать. Вот. Но я хотел бы, чтобы вы понимали, что на сегодняшний день любые финансовые вопросы э, решены не могут быть, потому что все э, бюджеты, все уровни давным-давно утверждены, все деньги расписаны. Кому что положено, они должны это получить. И, естественно, лишних средств нет ни в государственном бюджете, ни в областном, ни в районах, ни в городских, ни в сельских, ни в поселковых. И поэтому мы сегодня говорим только о том, что мы делаем, исходя из тех планов, которые мы утвердили на этот год, на подготовку, проведение отопительного сезона. Наразі присутні заслухали доповідь першого заступника голови РДА Юрія Бочарова, який детально зупинився на кожній галузі з наведенням цифр з підготовки до опалювального сезону. Сьогодні Зміївщина ще не зовсім підготовлена належним чином. Майже у всіх галузях треба посилити роботу по напрямкам, бо крайній строк повної готовності 1 вересня, а це вже зовсім скоро. Окрім головного питання, Валентин Григорович зупинився й на деяких конкретних проблемах району. Из 10 СМТ в до настоящего времени не создали ни одного. Патераш, проводим работы по населенным пунктам, народ пытается убедить. Я знаю, что говорят во всей области по поводу СНД. я не патераш, не мы я занимаемся. Говорю, занимаемся на у нас есть альтернатива СНД? Нет. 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 У нас нет возможности передать людям, которые выкупили свое жилье, живут в приватизированных квартирах, обслуживаем мы их. Хотя содержать и полностью отвечать за свои выкупленные квартиры и за свой дом, в котором они живут, выкуплено, должны они. Понимаете? И я должен вас подталкивать. А вы, наоборот, должны сами стараться и стремиться к тому, чтобы как можно быстрее создать ЛСНД, и чтобы люди участвовали вместе с вами уже теперь. Содержание своего же жилья выкупленного. Это их собственность переходящая по наследству, продаваемая, что угодно можно с ней делать. Менять, продавать, передавать, дарить. А мы говорим, ну, будем продолжать с вами носиться, как списанной писаной торбой. Будем вам крыши ремонтировать. А вы будете по-прежнему антенны ронять, молотки впускать на крыше, лазить туда, кто попало, танцы там устраивать. И отремонтировали 200 тысяч уроков. А через неделю это все превратили опять в решето. И кто ответит за это? А никто. Хозяин в нашем доме нет. Где хозяин? А мы все хозяева. И для того, кто на последнем этаже, главная проблема крыша. <coughs> для того, кто на первом этаже, главная проблема подвал. А те, кто между ними, их вообще ничего не интересует. Вот и все. А все содержи, за все отвечает. Кто? Органы местной власти. А органы местной власти говоришь. Да создайте по и побыстрее. Зілити наших жильців за учасниками в задержанні своєї же собственного життя ще одним нагальним питанням, що обговорювалося, була сумна статистика відносно загибелі людей на водних об'єктах, як в області, так і в районі. На сьогодні на Харківщині таких випадків 51, серед яких 5 дітей. Це найвищий показник серед областей по Україні. На водоймах зміївщини таких випадків сім. В кінці засідання Валентин Дулуб висловив сподівання, що всі обіця. Останки, на будут Я уверен, что мы с вами подготовимся нормально к отопительному сезону. Знаменский район не подведет ни своих жителей, ни своего губернатора, и все у вас будет нормально. Я знаю, что все вы люди ответственные, и каждый понимает, какую должность занимает и что за этой должностью стоит и какая ответственность. Поэтому я думаю, что все у вас должно быть нормально. Поэтому желаю вам успешной подготовки к отопительному сезону, чтобы он у вас был подготовлен, организован, нормально начался, без всяких чрезвычайных ситуаций.